Первый день. день до без двадцати двенадцать часов пришла, и вот до сих пор вот только еще не получили. Это по 300 гривен, да? Да, по 300 да. гривен. А У меня что, слов нету. И, и глаукома, и все, я больной человек. Я, я не знаю, как домой доберусь. еще до часа ночи будем стоять. А как, банкомат круглосуточно работает или пока деньги? А не знаю. Вчера 10. Есть. Я не получила деньги. Вчера простояла, не получила. Сегодня пришла с 8 до 11. И вот здесь на Санцепёке мне стало плохо, я ушла домой. Я не получила. Я в третий раз вот пришла, вот снова стою. Надежды нет, пока нет, никакой я нет. нет. Получу я их эти 300 гривен или да. нет? А Вали... сколько у вас всего? Ну, пенсия моя. Пенсия. А сказали, что, ну, что не надо паниковать, мол, все стабилизуется А сказали это кто сказал? Ну, с Нацбанка а, ну, сказали ну, я лично да. не слышала, а так. Слушайте, не понимаете. Между людьми а почему слышала? это да. самое э, завтра только один банкомат, это только будет работать, и все. Ну, так сказали, да, да так он, вон написано. Видите? написано, что не написано. Ага. Я бы очень хотела, что не паниковать. Я бы очень хотела. Мне совсем не вот это вот. Да. Мне нет ни возможности, ни желание мне даже ну как бы само перед собой неудобно вот это вот делать то что я делаю но я делаю потому что я не верю в то что они мне эту пенсию вернут а обычная моя пенсия все кончилось а есть деньги еще там стояли стояли получили помогали получили на такой жарещи на такой стеке выстоять и ничего не ману. Перед самым... А вы со скольки стоите? Пол... Ну, после часа. Да, вот тут такой вот страшный. Без 15,5 я заняла и стою. Но вчера я в это время уже в 9 часов я получила, сегодня неизвестно, что я получу. Не, уже сказали, деньги закончились. Ну, так вот и все. А почему нет четкости в них не Смотрите, я сегодня, в 6 утра пришла, заняла очередь. Да? Дошла моя очередь до кассы. Мне кассир говорит, зарплаты не будет. Я развернулась, ушла. Потом даю четкости, то нет работы. Ну так вот, если бы они срали. Не буду давать или буду давать. Ну что это такое? Ну что говорят? Молчат. Денег говорят нету. Вам виднее, вы повыше. Да нет, там вообще ничего. Вы повыше, там вам шаги. виднее. Я последняя в очереди стояла, поэтому мне не видно. Я пришла не ставать очередь, я пришла просто подивитися, что происходит, ну, как люди стоят, что они говорят. То есть, ну, скажем, жалко дуже людей, сама опинилася в подобной ситуации, но, конечно, я не стою в очередях, потому что ну, дедушки, бабушки, это важнее, чем пенсия. Ну, а сама могу про себя сказать, что також, как и много людей, в принципе, Бюджетна сфера вона обслуговувалася банком демарк. Ніхто не очікував. Я не знаю причини, які е, такого що сталося. Ну чи то чуткі, чи то недобросовісна конкуренція. Ну, наприклад, теж зарплата залишилась і не можемо зняти. Мені десь 10 разів треба сходити, щоб е, зняти зарплату.